Я вот сейчас, кстати, просил данные по гостинице в Очамчирах, потому что для меня это близко. Я видел этот недостроенный остов еще со времен окончания школы. Вот. И мне очень нравится, что это жила, там приезжают туристы и так далее. И я слышал от многих людей, знакомых, родных, что там работают одни иностранные граждане, а что наши там нет. Я попросил данные. 90% сотрудников, наверное, 90%. Местное население. Это, да, граждане Абхазии. Вот, поэтому это все так происходит. В Москве создавались гостиницы, там Мариот, Шератон и так далее. Сначала все были иностранцы, не знаю, кроме горничных. Вот, и даже руководители горничных были иностранцы. Но через год, через два это уже были российские граждане, причем на всех уровнях. Там пару иностранцев оставалось и все. Мне кажется, что у нас то же самое происходит. Любой инвестиционный проект возьмите, там происходит. А если не происходит, на мой взгляд, это задача нашего правительства для того, чтобы с самого начала говорить инвесторам, говорить о том, что для нас это очень важный момент, для того, чтобы они это знали. Оно происходит и само по себе, такой процесс, что местные люди замещают иностранцев. Но для того, чтобы обозначить эту позицию, очень часто я видел такие соглашения инвестиционные, где указывается, что в первый год ты можешь иметь, 50 или 25% граждан страны, на следующий год только 50, на следующий год только 75%. Причем на разных уровнях управления. И если я как инвестор знаю, что через год мне предстоит отчитаться, что у меня на верхнем уровне топ-менеджмента, условно говоря, из 20 человек должно быть 4 местных, гражданина, я найду этих людей. У нас абсолютно талантливые, хорошие ребята, девушки, я их в конце концов отправлю на стажировку к себе в головной офис, где там он у меня находится, они обучатся и приедут. То есть выход всегда можно найти? Конечно, нет, этот сигнал очень важный. Кстати, и вот в этом соглашении я прочитал про квотирование там, и рабочей силы, но так как об этом так вот четко не сказано, просто квотирование, то есть есть механизм, каким образом мы можем этого добиваться. Поэтому это опасение, что придут инвесторы, привезут с собой всех, так сказать, не граждан Абхазии, а мы будем ходить там и облизываться. Это, во-первых, опыт инвестиций, которые сегодня существуют, тех предприятий, которые есть. Их немного совсем в Абхазии, честно говоря, конечно. Но то, что я видел, то, что я знаю, все-таки такой процесс подходит. Но я считаю, что правительство должно этому уделять очень большое внимание. Как и поддержки мелкого и среднего бизнеса, потому что у нас в основном все-таки бизнес мелкий и средний. Я вас уверяю, тот, кто хочет жить там, не знаю, в 20-этажной гостинице, и тот, кто хочет жить в маленьком отеле, это разные клиенты. И найдутся и там, и там. Но и вот этой нашей программе 25 шагов, которая практически полностью отражает мое мировоззрение экономическое, она достаточно большая, это не так ее прям легко иногда понять, но я думаю, что это хорошая работа для начала. Это, по сути дела, как первая глава книги. Дальше должны развить это структуры правительственные прежде всего.